Номер точки. Ага. Так, вот снял всю эту шляпу. Вот, оказывается, вот этот рабочий механизм в рабочем состоянии. Все заслонки рабочие. Единственное, что здесь вот дофига нагара. Вот, много нагара. Сейчас нагар отмою. Вот это вот заслонок. Поближе себе. Да что? Да, видать. Вот это сейчас весь нагар смою. Вот. Заслонки все стоят. Хорошо. Здорово вам. Диагностику давай нам. Что-то, блядь, случится. Так, что у нас тут? Здесь вот так все выглядит. Сейчас прокладку новую тоже сюда поставим. Столько всякого барахла пришлось отвернуть. Так, и еще этот привезенный, он в собранном виде, его надо будет разбирать, расстраивать на 3 части, потому что он не собирается целиком. Вот эти болты завернуть невозможно, потому что стоит он вот так вот. Туда доступа нет. Далее, что было разбито? Разбито у нас вот что было. То есть вот это вот отломано здесь, видать, отвернулось когда-то тут, отвернулось тут вот болтается, отвернута крышка вот эта полностью, вот она и создавала этот грохот. Сейчас поставлю все лучшее из этого всего, выберу и соберу. Ну, понятно, снова прокладкой.